Доброго дня, ви дивитесь телеканал Соціальна країна, а також Чорноморську телерадіокомпанію у студії Костянтин Круцкій. Наступна наша тема це підлітковий або дитячий алкоголізм і наркоманія. Говорити про це, ми будемо з Михайлом Єрмаковим, це доктор психолог і психотерапевт. Да? Добрий день. Здравствуйте. А мы можем сразу начать вот вопрос самый сложный. Давайте. Почему они пьют и, ну, в смысле, дети и подростки, и почему mm -hmm. они употребляют наркотики? Чего им не хватает? Хлеб есть. Родители преимущественно там дают деньги, да, наверное, mm -hmm. там, то есть, вот в, в, все вроде бы есть. Транспорт ходит, школы работают, игрушки есть, развлечения mm -hmm. есть, айпады, айфоны и так далее. Ну, то есть, вот почему? На самом деле вопрос не в детях заключается. Да, заключается в том, откуда они берут эту информацию. Информацию о том, что пить так клево, да? Да. Mm -hmm. Например, первый этап развития ребенка, когда он рождается и до 6 лет, он находится с родителями, ну, в большую свою часть времени. Mm -hmm. да. Если, например, родители, которые пьют, употребляют алкоголь, да. Отец приходит с работы, он начинает пить, ну, с бутылкой пива, поставит себе около телевизора, выпивает. Ребенок это видит, он это воспринимает просто как губка. Всю информацию, которую он получает от родителей, он принимает на себя. То есть, если мама говорит, что алкоголь это плохо, а папа продолжает пить, то он, знаете, такой, как у него появляется сомнение, почему это плохо, если папа пьет. Да? Почему плохо, если на улице он выходит во двор, да, там люди пьют да, или употребляют какой-то наркотик, Почему это плохо, если все это делают? То есть тут вопрос не в ребенке. Тут вопрос в том социуме, в котором он находится. Если социум, в котором находится ребенок, будет ему объяснять, что алкоголь это плохо не потому, что это нельзя тебе, потому что ты еще маленький, а это плохо потому, что это влияет на твое здоровье, да, и повлияет как-то в последующем, то и ребенок не начнет употреблять никогда. Ну, Получается, мы сами подаем как бы, плохой да. пример. В принципе, специфика детского возраста в том, что он не знает еще наш мир, да? Он не знает, как здесь жить. И то, что он видит вокруг себя, то, что он видит своих родителей, своих каких-то друзей еще маленьких, да? Родителей, друзей, да? Как они себя ведут, так он из себя это принимает. И получается, что он это повторяет за ними. И для него это будет нормой. То, что он будет видеть, то, как он это воспринимает, для него это будет нормальным. Но есть и другие истории. Ну как же так? Там говорят мамы там или папы никогда же не было. Никто же никогда не пил, никто никогда не употреблял. Вот откуда это взялось? Ну мы живем в такой стране, где реклама алкоголя почти везде по телевизору, по всей нашей нашему городу, по всей нашей стране в газетах везде. Все говорят об алкоголе, да? В ресторанах алкоголь. То есть мы не можем изолировать ребенка от упоминания об алкоголе, да? И развитие алкоголизма есть масса вариантов. Да? От того, что это повторение за авторитетом, да? например, как с родители, или это от того, что он ищет какое-то спасение у своих родителей. Если родители целый день где-то работают, да? вот масса сейчас таких семей, которые там, привозят ребенка в школу в 7 утра и забирают его в 7 вечера. Да? Ребенок находится не с родителем, он находится где-то, где нет того тепла, который он должен получать. То есть, когда мы говорим о зависимости, мы говорим не только о социальном поведении, но и о том, что еще ребенок не получает какой-то любви. И он ищет эту любовь, например, в наркотике. Наркотик – это что? Это что-то, какие-то яркие эмоции, угу. да, это что-то там такое, прям то, что замещает эту любовь. Это и есть, он просто замещает эти вещи, которые ему не дают родители, например. Реклама сейчас вроде бы же уменьшилась, да, по, по, э, которая рекламирует э, спиртные напитки. Э, статистика о чем-то говорит, что да, вот 5 лет назад ввели ограничения, mm -hmm. вот сейчас на 5% допустим меньше. Ну, статистика это такое, знаете, дело, против <сих> которого нельзя спорить. Но тем не менее, это всегда будет. Алкоголь есть везде. Если бы его, допустим, как в нормальных странах запретили там продавать, даже там после какого-то определенного времени. Может быть, это уменьшилось, но все равно оно есть. Дети хотят пробовать. Если им, знаете, как мы говорим детям, что нельзя пить, потому что это плохо. Uh -huh. А почему это плохо? Мы не объясняем. Мы же не говорим, что плохо пить, потому что там приводим ряд фактов, которые нельзя. Да? Потому что это влияет на организм, это влияет на социум, это повлияет на умственные способности. Ну и масса-масса вещей. Мы просто говорим, что это плохо. А ребенок, он исследует. Да? Он думает, а почему плохо? А что такого плохого в этом? Там, люди вот выпивают, себя нормально чувствуют, да, но мне сказали, что это плохо. А, есть, допустим, страны, в которых э, алкоголизм детский сведен вообще к минимуму? Угу. Э, и какие это страны? Какие страны я не могу вы назвать? Да? Я не знаю, но алкоголизм есть везде. Может быть, в странах, где есть э, уровень ну, человеческого развития лучше. Угу. Например, где э, диалог с ребенком на немножко лучше уровне, когда мы объясняем ребенку все абсолютно его вопросы, а не отнекиваемся, что нет, это просто плохо, да, и говорим. Мы должны ему объяснять, почему плохо, почему хорошо, да, мы должны объяснять, что это будет, как это будет. То есть ребенок должен на вопрос, почему это плохо, получить не просто, потому что это плохо, твой папа сказал, так оно и должно быть, да. У него появится в голове масса возможных вопросов, да, и в будущем он может этим пользоваться, например, когда мы будем знать, что ребенку что-то нужно, там какой-то, не знаю, подарок, тот же, как вы сказали, айпад, да. И он знает, что повлиять на своих родителей, можно только тогда, когда ребенку плохо, потому что он этим воспользуется, он вспомнит самое плохое, это был алкоголь. Я пойду напьюсь, я сделаю папе плохо, папа мне за это купит айпад, например, да, или там какую то еще игрушечку, или уделить внимание мне, да, привлечет внимание в центре всех эпидемий можно остаться все-таки неподверженным заболеванию. Все-таки в стране, где есть реклама алкоголя, где он продается, несмотря на то, что там, там до 18 нельзя, где мы видим на детских площадках, где сидят и выпивают, мы можем все-таки сохранить в одной какой-то конкретной семье и как избавиться от детского алкоголизма? Родители могут что-то сделать? От родителей больше всего и зависит. Тогда какие-то, может быть, конкретные шаги, то вот, вот обязательно это? Обязательно нужно объяснять. Когда мы говорим, допустим, когда мы лечим э, зависимость от, от алкоголя, да, мы даем рекомендацию. Это не просто то, что человек прошел какой-то курс реабилитации, mm -hmm. да, вышел, и он пришел в тот же социум, в котором он был. Да. Это нужно поменять социум, в котором он был, потому что социум формирует какой-то определенный стереотип поведения ребенка. Да, и родители. Если он придет домой, а там точно такие же родители, которые пьют, курят, да, например, там ссорятся все время, то ничего не изменится. Тут нужно это как комплексная терапия должна быть, комплексный подход к этому всему. Нужно меняться и родителям, и ребенку. Uh -huh. То есть тут больше я могу сказать, что виноват не ребенок, тут больше виноваты родители от того, что ребенок начал употреблять что-то. Um... А Хорошо, а в раннем возрасте, когда еще ребенок а, не начал употреблять? Uh -huh. 7, 6 uh -huh. лет, 8 и так далее. Я надеюсь, что еще столь раннего алкоголизма в нашей стране все-таки нет. Как объяснять? Мы собрались на день рождения, у нас день рождения дедушки, мы выпиваем за столом и при этом говорим, но алкоголь это все-таки вредно. И вот заметьте, вы сами сказали, что мы выпиваем и для нас это нормально. Разве алкоголь это нормально? Ну... Hmph. <laughs> Даже доктора говорят, что там какое-то количество 30 чего-то миллилитров в день для э, мужчины uh -huh. и для женщины там 20 или 30, 50 и 30, я точно не помню. То есть это нормально, это безвредно. Я себе не представляю такого застоля, где собрались целая семья, и говорит, мод, мы сейчас выпьем по 15 грамм для здоровья. А дальше мы будем пить сок. Разве бывают такие застоли? Ну, по всей видимости, нет. То есть тогда получается, от. Ну, все равно застолья есть в нашей стране. И нужно как-то видоизменять это, нужно менять свою семью, потому что алкоголизм это семейная проблема. Это это не проблема одного человека, это проблема семейная, потому что все идет из той семьи, откуда вышел ребенок, все идет из тех от тех друзей, у которых был ребенок. И почему ребенок обратился к алкоголю? Мы должны задать не ребенку вопрос, а маме, с папой, бабушке, с дедушкой, который, там, может, дедушка тоже пил, и он видит на дедушку смотрит, дедушка все, все время пьяный. Я люблю дедушку, потому что это мой родной человек. Mm -hmm. Да, я тоже буду пить. Я хочу но, быть с другой как стороны, э -э, к примеру, мой дедушка, да, он, ну, как, ну, он, наверное, не пил, он выпивал. Yeah. Вот, но я никогда дедушку не видел пьяным. Mm -hmm. И э, стало быть, э -э, если я видел, как дедушка пил, то я mm -hmm. вполне возможно в группе риска, как э -э Конечно. подростковый алкоголик получил. Хорошо, с алкоголем, ну вот пока остановимся. А с наркоманией как? Никто же не употреблял, я не видел дедушку, который глотал колеса. С наркоманией другое, да, наркотик нам дает какие-то яркие чувства, да, это взрыв эмоций, это что-то такое, то, что мы не можем испытать в нормальном состоянии, да, это какая-то гиперрадость, это гиперощущения, это какие-то там возможные галлюцинации. Тут мы говорим о том, что ребенок, ну и подросток, он замещает этим что-то, да, как я уже говорил раньше, что если родитель не уделяет внимания ребенку, да, он просто сидит, вот, пришел с работы, сидит себе около телевизора там, до, до конца ночи, потом лег спать, ребенок там, проверил, ну, проверил домашнее задание, сделал, сделал, все. Uh -huh. да, то ребенок не получает о любви. Тут мы говорим о любви, которую должен получать любой человек, нормальный человек. Да? Если человек этого не получает, и ребенок не получает, он это ищет каким-то другим способом, чтобы добиться. Есть отличия, как во взрослой жизни, женский алкоголизм, мужской алкоголизм, мальчишечий алкоголизм, mm -hmm. девчоночий алкоголизм? Конечно есть. Допустим, если мы говорим про взрослого человека, там алкоголизм это стереотип какого-то такого поведения уже укоренившегося. Mm -hmm. да? Когда мы говорим о подростковом алкоголизме, мы еще можем говорить о влиянии среды детей, в котором он находится. Да? Ребенок, допустим, там, школьник, он находится очень много времени в школе. Да? И дети там могут говорить, что вот ты такой лузер, потому что ты не пьешь вместе с нами после уроков. А ребенок хочет, не хочет быть лузером, естественно, да? никто не хочет быть таким. И, грубо говоря, как социум давит на него, чтобы он начал пить там, или курить. И он начинает это делать. То есть тут не то, что он этого сам захотел, да? тут просто давление социума. Он, он хочет просто как-то выделяться в социуме, хочет, чтобы его признавал социум и к нему нормально относился. Поэтому мы должны поменять школу, найти ту школу, где дети после уроков не пьют. Поэтому мы снова должны обратить внимание на родителей, в которых Надо собрать всех родителей в школе, сказать, что есть такая проблема. Это действительно проблема. Да. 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 объяснить, что эта проблема не заключается только в детях, которые собираются в школе. Дети, откуда вы это приносят в школу, правильно? А где они находятся все время? Они находятся в семье. Сейчас как-то вот больше говорится про подростковый алкоголизм, а меньше про наркоманию. Такое впечатление, что эта проблема или сходит на нет, или просто замалчивается. Как с вашей точки зрения обстоят дела? Ну, во-первых, наркотики сложнее достать, если так говорить прямо, да. Их довольно-таки для ребенка, для школьника их трудно достать, поэтому и может пойти в магазин, да, продавщицы у нас не все прям такие бдительные mm -hmm. и проверяют паспорт. Да, он может, сейчас дети выглядят так, что <laughs> по по не скажешь, сколько ему лет. Да. С наркотиками сложнее, потому что это да, действительно, есть лучший контроль над ними. Да, и все эти притоны как-то закрываются, и способы изготовления наркотиков меняются. Но тем не менее оно остается. Есть много таблеток. Например, которые продаются в аптеке. Любой человек может достать абсолютно спокойно. Есть аптеки, которые продают это специально. Просто из-за того, что они получают с этого деньги. Mm -hmm. Им выгодно продавать эти наркотики. Поэтому, да, скорее всего, наркомании меньше становится. Но сказать, что это прям такое, знаете, масштабное уменьшение, мне кажется, нельзя. Mm -hmm. А алкоголизма становится больше с годами. Ну, вот, вам... а Алкоголизмом больше становится, конечно. Вы занимаетесь вот, лечением да, проблемы э, детского, угу. там, подросткового алкоголизма. Ну и взрослого тоже. И взрослого тоже. А, кроме того, что нужно а, изменить семью, а, какие еще есть ну, шаги, что нужно сделать? Заняться спортом, я не знаю, то есть, угу. ш чтобы выйти из алкогольной зависимости. А, нужно замещать. Вы правильно сказали, нужно заниматься спортом. Нужно заниматься всем, что приносит положительные эмоции. Да? Нужно то, чтобы мы видели, что алкоголь это не выход на самом деле. Если мы запиваем какие-то эмоции алкоголем, да, боль, грусть, депрессию ту же, если мы это запиваем, да, то нужно разбираться с депрессией. Мы видим, что алкоголизм это как какое-то последующее заболевание, да, это вторичное заболевание от первичного. То есть мы должны лечить сначала причину алкоголизма, угу. а потом уже обращать на то внимание, что вот видите, у вас была проблема, и вы, из, ви, ну, вы видели решение в алкоголе. И тогда становится легче человеку, когда он видит, что действительно я мог разобраться с этим как-то по-иному, и не было бы алкоголизма. А какие-то шаги от государства могут привнести положительные моменты в плане а, подросткового алкоголизма, чтобы он уменьшался, введение там сухого какого-то закона или что-нибудь еще? И по практике вообще вот ввели, допустим, сухой закон, да, и мы видим результат, положительный, отрицательный какой? Конечно, даже если мы возьмем сигареты, да, они вот было одно время, что цены стремительно поднялись вверх. И мы могу с уверенностью сказать, что люди меньше стали курить, да, потому что просто не было денег, чтобы mm -hmm. купить эти сигареты. У детей не так уж много денег. Они не зарабатывают это самостоятельно. Да, им дают родители. Если родители будут обрубать эти деньги, да, давать им просто только ограниченное количество какое-то, что нам хватало на еду, транспорт до школы, например, да, то он не сможет покупать просто те же сигареты, тот же алкоголь. То есть, грубо говоря, мне кажется, что нужно все же увеличить цены на алкоголь, ну и вообще нужно от него избавляться, это ни к чему хорошему не ведет Ну, я понимаю, что так, что это неплохой доход в государственный бюджет, продажа алкоголя, ну, и поэтому и его и продают, собственно говоря. Конечно, люди наживаются на слабостях, есть такой, наверное, миф или все-таки не миф, как технология спаивания. В общем, вроде бы как вот славян вот mm -hmm. специально спаивают для того, чтобы избавиться вообще от этого населения или как-то вот его там максимально сократить. Ну, что чтобы, думает по этому? Ну это? чтобы избавиться полностью от населения. Я думаю нет, потому что это невыгодно избавляться от населения. Выгодно наоборот, чтобы население было глупым, mm -hmm. да, чтобы население не знало, как бороться с алкоголем. А компании будут зарабатывать на этом деньги большие, да? Люди будут больше пить, люди будут деградировать и при этом зарабатывать хорошие деньги те люди, которые продают алкоголь, сигареты, наркотики. Uh -huh. а, есть опять же такой миф, что ну якобы вот мы, ну как вот славяне, да, мы uh -huh. постоянно как-то вот всегда пили. Но мне кажется, что если взять историю до Петра Первого, то ничего подобного здесь Конечно. не было. А вот после Петра Первого, вот тогда уже можно там. Может быть, что-то изменить тогда э, в лидерах государства для того, чтобы как-то... Ну, это очень сложно. Конечно, это было бы идеально, да. Но это очень сложно. Мне кажется, это практически нереально. Это огромнейший доход. Я вас понял. Если ребенок так много времени проводит в школе, а школа как-то влияет на него? Ведь... Конечно, влияет. Да. Первый такой социум, в котором находится ребенок, это родители да, до 6 лет. Потом он приходит в школу. Там новый социум, более обширный. Там много людей, много детей. Да. Там есть учителя, которые учат. Там есть его одноклассники, сверстники. Mm -hmm. да. Там он учится чему-то новому. Он сравнивает, как он был до этого с родителями себя вел, как родители себя ведут, как ведут себя школьники, что ему нравится больше, что ему приятнее больше. И, конечно, в школе нужно этому уделять время гораздо больше. Потому что Тут получается, что ребенок может не доверять родителям. Да? Он всегда будет... Есть такое понятие, как детский негативизм, идти uh -huh. наперекор родителям. Да? И тут нужно тоже задуматься о психологах в школе. Их очень мало, их практически нет. Они работают с детьми и uh -huh. немножко замещают родителей, говоря Конечно. о том, почему алкоголь это плохо. Конечно, это первая задача психолога объяснять ребенку, что с ним происходит отвечать на все вопросы, которые появляются у ребенка. Но представьте, если у нас в школе один психолог, а детей там почти под полторы тысячи, то психолог просто физически не может справляться с таким, с таким объемом работы. Раньше был учет у наркологов. Uh -huh. Я помню в советское время вот как-то. Сейчас что-то подобное есть, или вообще вот этот как этот институт или какой-то там орган uh -huh. его просто практически ликвидировали и он не работает. Насчет ликвидировали или нет, я не знаю. Но я знаю, что это сугубо такая индивидуальная проблема. Если человек обращается, допустим, в больницу Павлова, то да, его ставят на учет к наркологу. Uh -huh. Если он обращается в частную клинику, то никто там ничего не ставит, ни на какой учет. То есть, грубо говоря, э если человек придет в больницу, например, в психоневрологический диспансер, да, его поставят на учет. Если он придет в частную клинику или какой-то частный наркоцентр uh -huh. какой-то, никто его там не будет ставить, потому что все учреждения, которые не подчиняются законам, не платят налоги, и они просто лечат людей. А, вы сказали, что алкоголизм это производное от какого-то изначального заболевания, то ну, есть одно из вариантов. Ну, наверное, самый распространенный, да? То есть, ну, никто просто так, наверное, не садится. Конечно. Пап, да. Да. То есть, есть какая-то первопричина. Да. А какая в основном первопричина у подростков? Вот вы с ними разбираетесь и беседуете, да? Угу. И у них, у них что там, депрессия, у них там непонимание, первая любовь. А, какие сейчас проблемы у подростков? Из-за чего они приходят угу. к, там, стакану, там, или рюмке? Ну, самое распространенное – это мнение окружающих, да, вот. Мои друзья, там, пять человек, допустим, коллектив, да, они собираются, четыре друга пьют, uh -huh. а пятый не пьет. Ну, как такое возможно? Да? Они будут унижать этого пятого. Да? И пятый просто, грубо говоря, поддастся соблазну и тоже начнет пить. Даже если он не хотел, он просто поддастся этому. Хорошо, а как можно повлиять тогда? Чтобы он все-таки ну, не пил и не был просто бараном. Ну... Объяснить ребенку, что на самом деле те друзья, которые пьют, это не те хорошие друзья. Угу. Да? Можно найти себе други, других друзей, которые будут и интереснее, и умнее. Если они ведут его в какую-то такую <laughs> в мир нехороший, так сказать, в мир алкоголизма, то лучше отказываться от таких людей, да? Из... найти каких-то новых. Да? Если уже на то пошло, если самый критический метод это уже перевести в другую школу. Если школа там, все пьют, какая-то разбойная школа, то ребенку нужно лучше. И ребенку нужно уделять внимание и любовь. Если мы на него будем, как говорится, просто родили, и пускай он дальше живет, то это такого быть не может. Михаил Ермаков, доктор психолог и психотерапевт, сегодня был у нас в студии. Дякую, что завитали до нас. Спасибо вам, не за что. До телеглядачев на телеканале «Социальная краина», а также на телеканале «Черноморской телерадиокомпании» мы еще повернемся.